Рыбки, добываем рыбки. Ну куда же вы пошли? Добываем рыбки. О, да, всем привет. Это вторая серия выживания. И я сегодня хотел бы приручить себе кота. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У меня уже вон 3 рыбки. Поэтому давайте же попробуем приручить нам нашего котеночка. Итак, посмотрите, как я построил свой дом. Я его вот так вот обустроил немножко. Вот так вот. Что там? Вот. Как-то вот так вот. Ну, еще вот здесь вот так вот. Так. Пошлите приручать нашего... О, стоп. А, ты оставил. Ладно. Пошлите. Приручим кота. Да, ребят, я пока что не знаю, на какой мне скин поменять. Поэтому пока что стоп. На. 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 О! Яйцо призыва зомби. Так, ну что же, давайте же попробуем приручить нам котенка. А где котенки? Где же котеныши? Тут же был серый котенок. О, пойдем курочку зарубим. Давай же курочку эту зарубим. Давай. Не смей ко мне подходить, тупой малолетний дебил. А! У меня почему-то такая же курочка Джек, как у Фиксая. Ладно, короче, давайте продолжать. На наушник купил. Так. Сейчас пожарим хлеб. А, я уже бегать. У меня осталось 3 хлеба. Это не классно. Ребята, признавайтесь. Где? Признавайтесь, где качанры? Ладно, окей. Уп. Пока у меня не заспавнится зомби в броне, я не перестану. Кстати, это фармилка опыта целая. А вот сейчас уже нету. Ну, да. Зря я добывал все это вне серии. Ну ладно. Оп, оп, оп. Будем использовать крюки, да. А! Так, ну у меня, в принципе, есть еще одна дверь. Так, давайте вот эту вот. Мы сейчас вот эту вот 2 желтые, вот эти вот 2 желтые керамики мы сейчас сломаем. Положим в сундучару. А, и да, кстати.
Все. Расти. Так, расти большой и маленький, а также дрададаренький. Так. О чем мне медведь? Ну почему мне не хватает? Ладно. Дыра. Ладно, окей. Все, мне достаточно. А вот этого. О! Давайте последний. О, спрутики. Ой. Так. Дверь. Дверь. Нет. Так. Ну, пожалуйста. Можно я Давайте. Ой, да все пофигу. Скелет. Так. Есть? Нету.
Так, на. Ой, нет. Нет, тут. Тихо. Да какие тут монстры? Ну да. Ой. Блин, надо будет что-то присадить. Эм, Ура, 10-й. О, нет. Нет. Оп. Жум. Оп. Так. Фу. Давай. Право. Да какие здесь монстры? Ну, паук. Ну, ладно. Ну, где этот паук? Хорошо. Тут еще и крипер. Стоп. Мне, наверное, показалось, что... Давай, взорвись. Да ты меня достал. Ты меня задолбал, скелет. Яйцо! Есть. Мощь 2, неразрушимость 1.
У меня есть яйцо, 2 яйца. А теперь нам не можно поспать. Нормально. Наконец-то. Так, ну, у меня есть лук. Хорошо, давай возьмем вот это и возьмем еще вот это. Так. Так, давай еще раз. Я пытаюсь выбить... Так, я пытаюсь выбить... Ребят, если я занимаюсь фигней, то пытаюсь выбить хоть какую-нибудь броню. Не 100%, не что-нибудь иное. 2 лука. Хорошо. Зомби. Да, ну ты же все равно сгоришь. Ну, в принципе, как бы эта серия уже затянулась, и безразговорная просто она была. Она была просто безразговорная. Но, в принципе, как бы серия получилась классная, в ней было много сражений. Ну что ж, если что, смотрите вот сюда вот. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайки, подписывайтесь на канал. Желаю вам удачи. Всем пока-пока.